Приветствуем наших подписчиков и гостей нашего канала. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня с вами в этом видео поговорим о том, как наш ангел-хранитель предупреждает нас об опасности, о какой-то угрозе. Поэтому очень важно, чтобы вы просмотрели это видео и научились принимать знаки и подсказки от вашего ангела-хранителя. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео, а в комментарии напишите: «Мой ангел-хранитель, благодарю тебя за все». И вы знаете, ангелу-хранителю обязательно будет приятно, особенно даже если вы хотя бы вот такой момент обращайтесь к нему и благодарите. Также всех хотим поблагодарить за донаты, друзья, которые вы нам отправляете. Нам очень-очень приятно. Вы знаете о том, что у каждого человека есть свой ангел-хранитель. Они помогают жить прекрасной и разнообразной жизнью, поддерживают, когда человек не знает, какой путь выбрать, и помогают всячески придерживаться планов и выбранной дороги, когда идущий не уверен в том, что ему это нужно. Что он сделал данный выбор самостоятельно, и для него становится важным получить желаемый конечный результат. Есть очень маленький процент людей, которые остаются без помощи ангела-хранителя. Это те, которые не желают принимать данную помощь, и те, которые выбрали неправильный жизненный путь, и при всем желании им помочь не удается. Они не стараются ничего изменить в своей жизни, но самым страшным является то, что им нравится притягивать негативные энергии. Они изначально чувствуют в этом какую-то необъяснимую силу. Они получают радость, удовольствие, когда считают себя умнее, лучше других людей, когда хамят без повода, унижают, завидуют и даже целенаправленно провоцируют различного рода скандалы, неприятные ситуации, так как в такой момент прилив негатива, который приходит в их жизнь, мешает им верно мыслить. Живя в таком режиме, человек призывает в свою жизнь потустороннюю сущность, которая начинает менять его жизнь в худшем направлении, постепенно высасывая из него все жизненные силы, ослабевая данного человека, наполняя его душу тьмой, страхами, и в худшем случае человек начинает пить, принимать наркотики, может даже погибнуть, так как не будет знать, как жить далее, а порой и вовсе не будет этого желать, переступив через черту невозвратности. Поэтому ни в коем случае нельзя позволять себе жить не по правилам, некрасиво и со злостью относиться к окружающим людям, чтобы не остаться без своего ангела-хранителя и затем очень сильно об этом пожалеть. Живите правильно, излучайте добро, помогайте окружающим людям и порой даже миру, когда будете где-то видеть несправедливость или то, что ему нужна будет ваша помощь, никогда не завидуйте. Притягивайте потоки светлых энергий с помощью знаний, которые передали нам наши предки, чтобы мы не попадали в неприятные и непредвиденные ситуации, которые могут принести непоправимый вред. Когда вы будете жить правильно, ваш ангел-хранитель будет больше времени находиться возле вас, следить за вашим энергетическим полем, оберегать вас от бед и неприятностей, которые должны или могут встретиться на вашем пути. Он будет помогать быстрее и без негативных эмоций пройти через неприятные события, которые невозможно избежать, так как они даны вам для того, чтобы вы что-то пересмотрели, обдумали и стали сильнее. Не стоит забывать и о том, что для того, чтобы ангел-хранитель вам помогал, нужно просить его о помощи, и когда он поможет, благодарить его об этом, чтобы он чувствовал и знал, что вы верите в него, что знаете, что он рядом и что поддерживает вас. Ангел-хранитель практически всегда невидим. Исключением бывают только случаи, когда он знает, что человеку нужно обрести веру в себя, в свои силы и знать, что рядом есть тот, кто не отпустит, поможет в любой нужный для него момент. В такой ситуации он может показаться или же проявить себя. Это может быть как теплый ветер, который почувствуете в комнате даже с закрытыми окнами. Это может быть даже легкое прикосновение к плечу, шелест, вещий сон, а порой в самых сложных ситуациях и облик. Здесь важно научиться правильно взаимодействовать со своим ангелом-хранителем и читать все знаки, которые он вам посылает.
Это нетрудно, нужно быть только внимательным и понимать, что все, что с нами происходит, это не случайно. Если это повторяется, нужно не игнорировать, а делать вывод и срочно менять что-то в своей жизни, выбирать другой путь, окружать себя правильными людьми, продумывать шаги, менять мысли, желания и так далее. Давайте далее поговорим о том, какие же есть самые распространенные предупреждения, которые укажут вам на опасности, на которые вы, возможно, могли бы не обратить внимания. Часто люди что-то планируют. Это могут быть как обычные планы на каждый день, так и планы большего масштаба. Например, поездка куда-то, открытие собственного дела, предприятия или же важная сделка. Когда вы много времени потратили на то, чтобы то, чем вы планируете заниматься, было идеальным, чтобы все получилось так, как вы себе планируете, то в самый ответственный момент у вас что-то происходит и ваши планы кардинально меняются. Например, вы должны были выйти из дома в определенное время, но не смогли найти ключи от дома, поэтому провозились и вышли гораздо позже. Когда ехали или шли уже в нужном направлении, узнали, например, что в автобусную остановку врезалась машина, так как водитель не справился с управлением или на маршруте, куда вы должны были ехать, произошла сильная авария с множеством пострадавших, а вам в каждом из этих случаев удалось этого избежать, ведь в это время вы не оказались в том месте. Или же, например, вы должны были куда-то лететь или ехать, а кошка или собака начали как-то непонятно для себя вести, кричать, царапаться, гавкать, скулить целенаправленно, хотя никогда ничего не портили. Испортили вашу вещь, утащили куда-то обувь, вы снова-таки опоздали, из-за чего не успели куда спешили. Вы, соответственно, расстроились, но позже узнали, что самолет не взлетел, загорелся или же что автобус, с которым вы должны были ехать, перевернулся. В каждой такой ситуации сработал ваш ангел-хранитель и сделал так, чтобы вы переждали момент, в который можете попасть в беду. Дома, где вам ничего не будет угрожать, он уберег вас, сохранил здоровье и жизнь. Изначально вы могли подумать, что это не везение, начать сетовать на судьбу, на удачу, но когда вы осознаете, что могло быть, а как все обошлось, то вы увидите, насколько вы удачливы и счастливы, какой у вас сильный защитник. Если с вами произошла какая-то такая ситуация, и если помогло вам животное, обязательно проявите к нему больше любви, чем обычно. Купите что-то вкусное и побалуйте. Если это ситуация, тогда зажгите тоненькую восковую свечу, протяните к ней левую руку и при этом скажите такие слова: «Я посыл сразу, ангел-хранитель твой не поняла. Ты меня за это прости, благодарность от меня прими и далее мне, пожалуйста, помогай, от бед и неприятностей оберегай». Так вам нужно стоять до тех пор, пока свеча не догорит. Затем трижды поклониться и выбросить огарок. Как только вы все это проделаете и закончите, вы ощутите прилив тепла. Это будет знак, что ваше энергетическое поле укрепилось, что ваш ангел-хранитель ощутил вашу благодарность. Если вы давно искали хорошую работу, планировали заключение важной сделки, которая может вывести вас на новый, более прибыльный жизненный этап, и вот пришел этот день, но по какой-то причине вы опаздываете на собеседование или на заключение такой сделки, или же вас одолела простуда. Поднялась температура, и вы не смогли и вовсе прийти. Это укажет вам на то, что ничего хорошего данный этап в вашу жизнь бы не принес, что вы шли не в том направлении, что это могло вам принести вред. Конечно же, вы расстроитесь, когда все сорвется, но посмотрите внимательно на ситуацию, на то, как она будет продолжать развиваться, и вы увидите, что в результате вы придете к тому, что будете рады, что все так получилось. На работе, куда хотели вы устроиться, будут обманывать с выдачей зарплаты, задерживать ее или вовсе не давать. Партнер, с которым вы должны были заключить сделку, окажется мошенником, который за счет других людей будет держать свое дело на плаву. Если то, что вы долго планировали, не получилось, посмотрите внимательно по сторонам. Возможно, возле вас есть то, на что стоит больше обратить вашего внимания, что в результате принесет вам желаемый результат и не огорчит, а порадует вас, и все с легкостью получится. Когда у вас получится такая ситуация, возьмите 2 веточки розмарина,
Подожгите их, сложите с ними руки накрест и при этом скажите такие слова: «Ангел-хранитель, благодарю, что путь мой изменил и по ложному меня не пустил. Тебя благодарность свою шлю и далее на твою помощь уповаю». Затем палочки нужно будет затушить, размять и вынести на улицу, чтобы они притянули к вам потоки светлых энергий, сделали вашу связь с вашим ангелом-хранителем еще более крепкой и надежной. Если вы видите сон, который постоянно повторяется, возможно, вы куда-то падаете, возможно, кто-то из людей, кого вы считаете близкими, подставляет вам подножку, толкает в спину, предает. Это означает, что таким образом ваш ангел-хранитель старается вам указать на неприятности, которые вас ожидают, так как вы не отреагировали на его прежние поступки, вы где-то что-то недопоняли, что возле вас находятся не те люди, и что они всячески будут стараться приложить усилия, чтобы навредить. Может быть и такое, что в своем сне вы совершаете неправильный поступок, обижаете близкого человека или используете кого-то в своих целях, проявляя при этом зло. И такой сон указывает вам на то, что такого делать нельзя в жизни, что таким действием вы можете разрушить то, что имеете, нарушить вашу связь с этим человеком или притянуть негативным поступком разрушительной энергии, которые не только разрушат ваше биополе, но и собьют вас с правильного пути, направив тем, которые будете отбирать у вас много, а не помогать вам это обрести. Начните мыслить логически, проводить параллели с тем, что у вас есть сейчас, и с тем, к чему данный сон вас приводит. Научитесь больше внимания уделять снам и просчитывать все то, на что они указывают. Если сон вам приснился в четверг и в субботу, это означает, что он обязательно сбудется, и что вам нужно быть к этому готовыми. Если он хороший, то, конечно же, принимайте его с удовольствием. Если он плохой, просчитайте варианты своих действий, которые помогут вам с легкостью прожить данный жизненный этап и ни о чем не пожалеть, так как подготовиться к нему у вас будет предостаточно времени и энергетических сил. Если вы ощущаете внутренний дискомфорт, страх, панику, это ощущение укажет вам на то, что грядут неприятности, что кто-то собирается вас предать. Бывает такое, что человеку как вроде не хватает воздуха, что хочется глубоко вдохнуть. И таким способом ваш ангел-хранитель указывает на то, что нужно прислушаться к своей интуиции. Если вам что-то не нравится, вы что-то не желаете делать, не делайте это, так как это ни к чему хорошему вас не приведет, а только к негативным последствиям. В таком случае стоит также обращать внимание на то, куда ваше внутреннее чутье указывает вам идти, и делать это без каких-либо сомнений, так как это поможет вам обойти неприятности, проблемы, справиться с трудным жизненным этапом быстро и о нем даже не вспоминать. Если к вам в гости приходит какой-то человек, и после него вы ощущаете дискомфорт в душе, это говорит о том, что этот человек не чистосердечен по отношению к вам, что у него плохие помыслы в душе и что он может использовать вас для своих каких-то целей. Как только вы окружите себя только правильными и чистосердечными людьми, это ощущение сразу пропадет, а на душе будет ощущаться только свет, добро и положительные энергии будут приумножаться, обеспечивая вам счастливый и беспроблемный жизненный этап. Если на дороге вам встречается перо, это знак того, что ангел-хранитель указывает на то, что с вами произойдут какие-то непредвиденные ситуации. Если перо темное, значит неприятное. Если перо светлое, значит наоборот приятное. И вам нужно обязательно обращать внимание на все шансы, которые дает вам жизнь, чтобы не упустить возможность этим воспользоваться. Если вы идете и по дороге перед вами пролетает перо, это означает то, что вам нужно провести энергетическую чистку, так как вам завидуют, и это может создать вам неудобства. А в момент, когда ваше биополе ослабнет, данный человек сможет у вас это без особого труда отобрать. Если перышко упадет вам на голову, это укажет на то, что на вас наслали порчу, и она начинает действовать. Поэтому ангел-хранитель таким способом старается очень быстро обратить ваше внимание на это и предостеречь от того, что должно произойти. Поэтому сразу проведите ритуал, который уберет порчу, и затем от души словами, которые будут идти в тот момент, вы будете ощущать благодарность и обязательно благодарите своего ангела-хранителя за помощь.
Часто мы замечаем, что животное может увязаться за нами на улице. На улице это может быть как собака, это может быть кот. И мы воспринимаем это как обычное дело или то, что мы чем-то обратили внимание животного на себя. Но это знак от ангела-хранителя. Это указывает на то, что вы неправильно расставили для себя приоритеты. Возможно, мало внимания уделяете своей семье и тем людям, которые вас любят. Возможно, взяв данное животное с улицы, вы научитесь любить, принимать положительные эмоции и видеть то красивое, что вас окружает, и то, что ранее вы по какой-то причине, возможно, не замечали. Часто таким образом наш ангел-хранитель может указывать на то, что вам нужно остановиться, энергетически перезагрузиться и жить далее счастливой, беззаботной, полной любви и изобилия жизнью. Подумайте, возможно, вы давно не встречались с близкими друзьями, не звонили родителям, не приезжали в гости, возможно, давно не гуляли с детьми, так как все ваше свободное и несвободное время занимает ваша работа. Возможно, стоит съездить на пикник, на природу, повзаимодействовать с окружающим миром, притянуть потоки светлых энергий и понять, как же прекрасна жизнь, которая вам дана, что ее нужно уметь ценить, а также ценить и тех людей, которые помогают ей становиться только лучше и любят вас за то, что вы есть. Сегодня, друзья, мы с вами проговорили, на какие знаки вам стоит обращать внимание в первую очередь, благодаря которым вы сможете избежать неприятные жизненные ситуации, не тратить на то, чтобы от них избавиться. Нервы, силы, энергии, а направлять их только в нужное русло. Обязательно разговаривайте со своим ангелом-хранителем. Просите его о том, что вы желаете. Благодарите за то, на что он указывает, и принимайте без малейших сомнений его помощь, проявляя при этом только уважение. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео. В комментариях поблагодарите своего ангела-хранителя. Но прямо сейчас, друзья, на экране вы видите два всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.